Починаємо традиційно після матчу за участі виконуючого обов'язки тренера Вінницької неві пана Олега Смолейського. Будь ласка, про матч, а потім будуть запитання від журналістів. Ну, я хочу поздравити перед початком чемпіонату з, з началом чемпіонату. Что касается сегодняшней игры, ну, мы как команды решаем разные проблемы. То есть мы боремся за... Сохранение в первой лиге команда Ужгорода борется за выход в премьер-лигу. Вот. При подготовке с нашей команды у нас было достаточно, ну, мало времени. Мы собрали команду новую. Все молодые ребята, вот, все желают играть в футбол. По сегодняшней игре было видно, насколько у них желание. Вот. Единственный недостаток. Мы тренировались на искусственном поле перешли на грунт и сразу ощутимо. Вот, но, как говорится, первая игра, где увидели, какие ошибки допускаем, то есть будем работать в дальнейшем для того, чтобы улучшить, как говорится, свой результат. Команду соперников поздравляю с победой. Скажите, как вы пробовали на Мы приехали поездом сегодня. Все. Да. Це на ваш погляд якось вплинуло на перебіг, чи ви встигли? Ну я думаю, що ні. Діло в тому, що ми їхали в поїзді відхнули. Я не думаю, що автобус би, якщо ми їхали таку дільнину дорогу, в автобусі було б проще. Тобто, поїзд, я не думаю, що повлиял. Тобто, Ребята всі були готові до І ще, якщо можна на запитання. Коли команда вже поступалася 0-1 Ваші гравці не робили якихось таких, можливо, навіть ризикованих проб, все ж таки забитий м'яч. Це було пов'язано з тим, що можливо стерігалися контрвипадів, чи, можливо, впевнені були собі губалісти. Чому? Тобто вам вже почати нічого, вони ну, люди не було. Ну я вам скажу, ми до кігрі від оборони, чесно. Тобто Ми готувалися до від оборони і забитий гол, в принципі, он... как бы вывел, а команда еще не вышла с этой То есть вот этот вот период, я вам еще раз говорю, что команда молодая, команда собрана совершенно недавно. Это буквально два месяца, как собралась команда, и то практически месяц. То есть мы месяц подбирали игроков, и через наши руки прошло очень много игроков. И ребята, которые сейчас находятся на футбольном поле, то есть они получили одну установку, то есть выйти молодые, выйти им очень, как говорится, проблематично. Вот. Ну и плюс то, что я говорю, еще раз пытаюсь, мы тренировались на искусственном газоне. И вот этот э, первый тайм, если нас еще, надо говорить, ноги еще не подсели, то к второму тайму было заметно, что уже ноги начинают подседать, не имея, как говорится, травяного поля, не имея возможности тренироваться на травяном поле, у нас вот такие проблемы. Владов в арендованный, чи трава сильный Владов пока арендованный. Черномарцев? Да. В основном игроки Черноморца, которые не имели, как будем не имели возможности играть в первой лиге. У некоторых ребят сегодня был дебют. Вот, то есть а желание, говорю еще раз, желание огромное. То есть мы ставку делаем на молодых. У нас в заявке есть два футболиста 95-го года рождения. То есть сегодня выходил на поле по 21 номер. То есть будем работать, как говорится, на перспективу для молодежи. Ну, а как заходить в финансовую будет? Финансовая ситуация пока, будем так говорить, нестабильна. Но, как говорится, руководители города, руководители области пытаются пойти нам навстречу, пытаются найти какие-то рычаги финансовые, чтобы мы чуть-чуть вышли с этой ситуации. Еще запитание будет? Да. Что ж, будем дякувать, Спасибо.